Три друга решили пойти в поход. День был теплый, но чем дальше они заходили вглубь леса, тем темнее и тише становилось. Когда солнце скрылось, они поняли, что заблудились. Никаких звуков птиц, только тяжелое дыхание, не их. Вдруг за деревьями что-то зашевелилось. Силуэт, высокий, изогнутый, с длинными руками, прикасающимися к земле. Глаза светились бледно-зеленым. Оно вышло на тропу, и друзья побежали, но тьма будто смыкалась вокруг. Один из них оглянулся, и увидев, как чудовище держит двух других. Его последнее, что он услышал, это треск ветвей и тишина.